Его считали гадким утенком, которому не место в небе. Его прозвали «бородавочник» из-за его не столь привлекательной формы. Отводили исключительно второстепенную роль и не ожидали от него ничего стоящего. Но внешность бывает обманчива. Этот самолет, он используется в многих военных конфликтах. В итоге он стал культовым самолетом в своем классе. На нем установлена огромной мощности пушка. А его обидное когда-то прозвище стало именем нарицательным. К слову, не исключено, что вскоре он появится и в небе над Украиной. Эта машина пусть и не новая, но надежная, которая зарекомендовала себя. Свою историю Fairchild Republic А-10 начал в 70-х. То была золотая эра реактивных двигателей. Самолеты становились все быстрее, а их возможности все больше. Советские ВВС в то время активно осваивают боевые самолеты третьего поколения. А США поднимают в небо свой легендарный North American А-5 Vigilante, единственный в истории авиации сверхзвуковой палубный бомбардировщик. Но несмотря на начавшуюся гонку за сверхзвуковое господство в воздухе между СССР и США, последние не забывали и о куда более медленных на тот момент самолетах малого радиуса. И недаром, ведь именно такие в итоге помогут Соединенным Штатам одержать победу ни в одном военном конфликте. После войны США и союзники увидели необходимость в новом классе самолетов-штурмовиков. Штурмовиков, обычно предназначенных для нанесения ударов по наземным целям с более высокой точностью. По факту американцы хотели получить относительно недорогой штурмовик, который должен был иметь скорость не менее 650 км в час, высокую маневренность на малой высоте, возможность базирования на грунтовых аэродромах и мощное вооружение. Также новая стальная птичка ВВС должна была быть экономичной и простой в обслуживании. В итоге, после долгих размышлений, выбор военно-воздушных сил Соединенных Штатов пал на одноместный двухдвигательный штурмовик А-10 Thunderbolt II от компании Fairchild Republic. При длине 16 метров и размахе крыльев 17,5 с загрузкой в 13 тонн этот крепыш мог часами находиться в воздухе, выполняя свою основную задачу – прикрытие пехоты. После поступления на вооружение ВВС США к А-10 долгое время относились как к гадкому утенку, что было обусловлено его внешним видом, за который тот получил прозвище «бородавочник». Пилоты не сильно горели желанием садиться за штурвал этого уродца. ВВС даже подумывали о том, как от него можно избавиться, предполагая использовать в роли штурмовика F-16. Однако все поменялось, когда Thunderbolt'у выпал шанс показать себя в деле. Thunderbolt 2 по прозвищу «бородавочник» из-за его не столь привлекательной формы. Это штурмовик, предназначенный в первую очередь для обеспечения непосредственной поддержки с воздуха, что означает поддержку наземных войск. В отличие от многоцелевых истребителей, он может нести большую полезную нагрузку и к тому же намного дешевле в обслуживании и не такой сложный в управлении, как тот же F-16. При максимальной скорости в 722 и крейсерской в 555 км в час Thunderbolt готов отказывать авиационную поддержку на почти что 500 километров, а разведку боем и вовсе на 800 с лишним. И все это управляется одним единственным пилотом. Такие боевые возможности идеально подходят для проведения операций на линии столкновения, что А-10 и доказал на практике. Именно там, по легенде, А-10 и прозвали бородавочником. Уж больно звук его пушки был схож с рыком дикого кабана. Этот самолет, он используется в многих военных конфликтах, в том числе и во время войны во Вьетнаме его использовали. Именно эта пушка, среди прочего, помогла бородавочнику в ходе операции «Буря в пустыне» уничтожить аж 900 танков, 1200 артиллерийских систем и более 2000 боевых машин.
Но вернемся к легендарной пушке А-10. Ее калибр составляет внушительные 30 мм. Выпущенная под маркировкой ГАУ-8, она была создана специально для бородавочника и является одной из мощнейших артиллерийских систем, когда-либо устанавливавшихся на американских самолетах. Фактически весь он собран вокруг своего главного оружия весом 1,8 тонны. Thunderbolt выпускает 65 снарядов в секунду и на расстоянии в 1200 метров пробивает танки насквозь. А-10, на нем установлена огромной мощности пушка. Вот 30-миллиметровая, семиствольная, там 6000 выстрелов в секунду. Для того, чтобы он мог просто артиллерийским огнем на поле боя или на марше уничтожать танки. Эта пушка еще при разработке самого самолета была испытана на советских танках Т-62, и, в принципе, с помощью этой пушки эти танки были полностью уничтожены. Мы можем себе представить, насколько мощное это вооружение. Фактически, на борту самолета установлен один из мощнейших крупнокалиберных пулеметов авиационных, которые на сегодняшний день существуют. Кроме пушки, Thunderbolt имеет под крылом и серьезный арсенал вооружения. Он включает в себя как управление ракетами классом воздух-воздух и воздух-земля, так и неуправляемые. Полезный вес, который самолет может нести, это порядка 7 тонн, имеет 11 точек крепления. Которые позволяют разные боеприпасы использовать, в том числе как неуправляемые авиационные бомбы, в том числе и управляемые авиационные бомбы, например, такие как комплекты Джеда. Кроме того, если говорить о модификациях, которые на данном самолете используются после 90-х годов, то в том числе был расширен ассортимент, который позволяет использовать неуправляемые реактивные снаряды, например, Зуни, и в том числе это использование бомб с головками наведения, в том числе с использованием лазерного наведения с борта самолета или, например, наземными группами наведения. При этом подбить американского кабанчика практически невозможно. Вернуться на базу на одном двигателе с половиной хвостового оперения, одним рулем высоты и половиной крыла для Thunderbolt норма. Еще при разработке самолета в него закладывалась неуязвимость за счет живучести конструкции и резервных систем управления самолетом и двигателем, которых 3, 2 гидравлические и 1 ручная. Он имеет бронированную кабину летчика, а также частичную защиту двигателей и отдельных элементов управления. Согласно документам, системы штурмовика должны выдержать попадание снаряда калибра 23 мм и быть неуязвимой для 57-миллиметровых осколочных снарядов. А-10 – это штурмовик. Самолет сугубо такого прикладного назначения, самолет поддержки сухопутных войск, причем поддержки прямо на поле боя. И все его вооружение предназначено для работы по передовой противников. Поговорим немного о стоимости самого бородавочника и, что немаловажно, о расходах на его содержание. В уже далеком 1977 году стоимость одного самолета составляла 4 миллиона 100 тысяч долларов. Или 16,25 миллионов по ценам сегодняшним. При этом полетный час Thunderbolt обходится американскому бюджету в среднем в 17 тысяч, что значительно дешевле аналогов. К слову, про последних. В принципе, если говорить конкретно о данном самолете, то его сложно с чем-то сравнивать, потому что он имеет достаточно специфическую и компоновку самого фюзеляжа, размещение двигателей и в целом достаточно высокая тяговооруженность, поэтому каких-то там аналогов на сегодняшний день, наверное, нету. Но в целом его часто сравнивают с советским самолетом Су-25 или Грач, который тоже, в принципе, является фронтовым бомбардировщиком. В целом это, наверное, самый ближний его родственник с точки зрения оппонента, созданного Советским Союзом. Хоть оба эти самолета являются почти ровесниками из 70-х, но уже тогда сильно отличались друг от друга. Если сравнивать именно живучесть, то есть способность выдерживать огонь противника, тогда американский самолет выигрывает. Толщина титановой брони у А-10 составляет до 38 мм против 24 у Су-25.
Также А-10 более грамотно спроектирован. В отличие от советской «Сушки», он готов лететь при одновременной потере одного двигателя и половины оперения. Не угнаться Су-25 и за вооружением заморского штурмовика. При схожих возможностях советский аналог несет под крылом куда менее эффективные боеприпасы. Хотя он имеет тоже 11 точек крепления подвески, его тяговая вооруженность фактически в 2 раза меньше и составляет чуть более 4 тонн. Проигрывает американец Су-25 разве что в максимальной и крейсерской скорости. Поэтому с начала полномасштабного вторжения Украина рассматривает А-10 как возможность значительно усилить свои позиции в небе. Тем более, что для США данная техника уже устарела, и большая ее часть находится на консервации. Исходя из того, что мы можем получить, я вел бы разговоры про А-10 как вариант, если нам их передадут. Потому что эта машина пусть и не новая, но надежная, которая зарекомендовала себя во многих войсках, которая имеет ко всему и широкий спектр вооружения, предназначенного для уничтожения наземных целей в интересах пехоты. Эта недавняя новость вызвала еще больше панических настроений в рядах оккупантов. Сотни или 2 таких птичек в небе могут напугать кого угодно. Тем более, что сбить американского бородавочника практически невозможно. А увидев следующее видео, у них и вовсе затряслись поджилки. Посмотрите, это Барвенковский плацдарм возле Изюма, Харьковская область. А-10 Thunderbolt. Какая красота! Конечно, понятно, что это лишь компьютерная графика, однако, кто знает, ленд-лиз – штука тонкая. Согласитесь, в свое время и американские конвертопланы в небе над Киевом казались чем-то из области фантастики. Понравилось видео? Тогда ставьте лайк и не забывайте подписываться на наш канал, чтобы не пропустить новые выпуски Арсенала.